Механизмы поражения при COVID-19 сильно отличаются от действия других вирусных инфекций, что требует особых подходов в лечении. Действительно ли коронавирус вызывает долгосрочные осложнения для нервной системы? Отличаются ли подходы в лечении в начале пандемии и сейчас? Говорим об этом в ближайшие несколько минут вместе с гостем программы «Интервью» в эфире главного телеканала «Республики». Сегодня вместе с нами Мансур Кутлубаев, главный внештатный специалист-невролог Министерства здравоохранения Башкортостана, исполняющий обязанности заведующего кафедрой неврологии БГМУ. Мансур Амирович, здравствуйте. Здравствуйте. Итак, коронавирус. Что это такое? Какие данные известны на сегодня? Да, и какие особенности выявили вы как специалист? Да, с точки зрения неврологии, я должен сказать, что коронавирус – это не нейротропный вирус. То есть, в отличие от, скажем, вируса клещевого энцефалита, который мы хорошо знаем, он непосредственно не поражает нервную систему. Но в то же время этот вирус примечателен тем, что он вызывает очень бурную иммунную реакцию организма. То есть, если сравнить наш иммунитет с армией, она получает команду воевать против всех, то есть буквально все пушки, все автоматы начинают стрелять в разные стороны, и в итоге вследствие вот этой вот чрезмерной реакции организм повреждает себя сам. И это самая большая опасность коронавируса. Поэтому именно в рамках вот этой вот системной воспалительной реакции или цитокинового шторма довольно часто мы видим повреждение нервной системы. Оно проявляется так называемой инфекционно-токсической энцефалопатии, то есть у человека возникает в легких формах головная боль, головокружение, слабость. В более тяжелых формах мы можем наблюдать такие явления, как спутанность сознания, нарушение памяти, внимания, вплоть до достаточно серьезных последствий, таких как бред, галлюцинации и так далее. Что говорит потеря вкусов и запахов? Что происходит с организмом? О чем этот сигнал? Да, ну я должен здесь уточнить, что на самом деле при очень многих респираторных вирусных инфекциях происходит потеря обоняния и чувства вкуса, потому что даже при гриппе, я думаю, многие вспомнят, что во время инфекции отмечали снижение чувствительности к запахам и вкусам. Но при коронавирусной инфекции частота анасмии и гипогевзии, как мы называем эти феномены на медицинском языке, она значительно выше и достигает до 80%. Но я не думаю, что эти симптомы можно рассматривать как симптомы поражения нервной системы, потому что поражается не обонятельный нерв, не лицевой нерв, отвечающий за вкусовую чувствительность, а поражается так называемый нейросенсорный эпителий, то есть клетки в слизистой оболочке носовой полости, на языке, которые отвечают именно за восприятие вкуса и за восприятие запаха. И считается, что если у вас нарушилось обоняние, это значит, что вы получили вирус через нос, то есть он проник через вот эти вот клетки в организм, ну или, соответственно, через ротовую полость, если у пациента снижение вкусовой чувствительности. Действительно ли коронавирус в долгосрочной перспективе влияет на нервную систему? И действительно ли, если даже человека выписали с 2 отрицательными тестами на коронавирус, но это не означает, что ему нужно успокоиться и не принимать каких-то мер? Вот как специалист, какие вы рекомендации можете дать? Ну, я думаю, что успокоиться можно. Если выписали из больницы, значит все хорошо и жизнь продолжается. Но меры, конечно, необходимы для восстановления, потому что после любой инфекции мы часто наблюдаем такое явление, как постинфекционная астения, то есть патологическая утомляемость, усталость, у человека нет энергии. Это не значит, что надо постоянно отдыхать. Необходимо обеспечить себе благоприятные условия для восстановления после инфекции. В первую очередь это рациональное питание, обязательно с включением зелени, обязательно с включением фруктов, овощей, сейчас осенью их достаточно, нежирного мяса и рыбы, бульонов. Обязательно физические нагрузки небольшие, так называемые дозированные, то есть поначалу это буквально, может, небольшая ходьба, потом дополнительные упражнения какие-то и так далее. То есть с каждым днем надо увеличивать понемногу нагрузку и, конечно же, не унывать, потому что было показано, что именно сниженное настроение, плохое настроение, оно приводит к хронизации вот этой патологической усталости и может потом обернуться так называемым синдромом хронической усталости. Но если рационально подходить к ситуации, если вот придерживаться рекомендаций, которые я назвал, то достаточно быстро, за пару недель можно достаточно хорошо восстановиться после инфекции. Режим труда и отдыха, какие рекомендации вы здесь можете дать?
Ну, я думаю, что к труду надо возвращаться как можно быстрее, но у каждого организм реагирует по-своему. Если это была легкая инфекция, то, я думаю, из дома можно начать работать сразу после выписки. Если все-таки инфекция протекала тяжело, то первое время больших нагрузок давать не следует, но все равно постепенно надо возвращаться к повседневной жизни, потому что чем больше мы отдыхаем, тем больше шансов, что наша усталость станет хронической. Чтобы быстрее восстановиться, надо побыстрее возвращаться к повседневной жизни. Психологический аспект это тоже очень важный, да? Вот здесь вот о чем нужно думать тем, кто перенес коронавирус, или тем, кто находится в этом состоянии? Да, ну в первую очередь я должен сказать, что коронавирус в большинстве случаев протекает не так тяжело, поэтому бояться не надо. А если у вас нет одышки, если у вас нет каких-то признаков пневмонии, сильного кашля, то можно спокойно лечиться дома. Тем более сейчас у нас достаточно много есть источников информации, проверенной информации, как лечиться, что делать. А если вы попали в больницу, то тоже можно сказать, что это плюс, потому что вы находитесь под присмотром врачей, которые уже занимаются этой инфекцией более полугода, хорошо ее изучили. Мы видим, что даже хирурги уже учат всех, как лечить пневмонию, хотя раньше только пульмонологи этим занимались. Поэтому волноваться не стоит, потому что это, так скажем, не поможет делу. Необходимо спокойно делать все, что от вас зависит, и восстанавливаться, лечиться, потому что даже по статистике, если вы заболели коронавирусом, то у вас есть все шансы вылечиться, восстановиться. А для тех, кто все-таки понимает, что немножко эта ситуация его выводит из равновесия, если есть постоянное чувство внутреннего напряжения, тревога, может какие-то депрессивные явления, то есть телефоны доверия, есть Республиканский клинический психотерапевтический центр, куда можно позвонить, поговорить, получить помощь и от оператора, психолога, и они могут рекомендовать лечение в их центре, если у пациента нет инфекции, если он уже выздоровел. То есть здесь много разных вариантов, но нельзя упускать вот этот момент психоэмоциональный на самотек. Если вы чувствуете, что ваша нервная система, ваша эмоциональная сфера с этим стрессом не справляется, всегда можно найти помощь у специалистов. Ну и к тому же сейчас в Башкортостане открыт ситуационный антиковидный центр, об этом объявил глава республики Ради Хабиров. Номер телефона 218 19 19, код города в Уфе 347, еще раз 218 19 19. Вот здесь сосредоточены такие силы медицинские, да, когда любой человек может получить консультацию по теме, касающейся здравоохранения. Как вы считаете, поможет ли это всей системе здравоохранения? Да, это дополнительная помощь нашей системе здравоохранения, потому что это инициатива партии «Единая Россия», и она, по сути, инициатива, так скажем, даже не Минздрава, а именно помощь Минздраву. В этот центр собраны высококвалифицированные специалисты. Я, как сотрудник медицинского университета, должен сказать, что наш доцент, врач-невролог работает в этом центре, работают врачи-акушер-гинекологи, психиатры, психологи, терапевты. То есть они могут дать совет и в медицинском плане. Есть там специалисты по организации здравоохранения. Если есть какие-то проблемы с вызовом врача, с анализами, они тоже могут помочь с этими вопросами. Поэтому я думаю, что надо пользоваться этой возможностью. Если есть какие-то вопросы, какое-то непонимание, звоните, и я думаю, что вы получите необходимую помощь. Мансур Амирович, отличаются ли подходы в лечении коронавируса в начале пандемии и сейчас? Конечно, потому что в начале пандемии никто не знал, что это за вирус, чего от него ждать, какие препараты использовать. И сразу было предложено огромное количество средств, и казалось, что они помогут или даже излечат пациентов. Но на самом деле сейчас уже накопились данные, которые указывают на то, что есть препараты, которые необходимо принимать в самом начале заболевания, это противовирусные препараты. Есть препараты, которые применяются только при тяжелом течении, как, например, гормональные препараты или генно-инженерные биологические препараты, которые подавляют воспалительную реакцию. Есть препараты, которые необходимо принимать только при развитии осложнений, например, антибиотики, которые эффективны только если наслоится бактериальная пневмония на вирусную. То есть теперь уже у врачей, работающих в ковидных госпиталях, есть очень четкие алгоритмы, четкие представления об этом заболевании, и в каждом случае они уже назначают индивидуальное лечение. Новость, которую мы ждем, что запущена вакцина, да, над которой сейчас работает вся планета. Вот с того момента, когда ее действительно примут, как дальше пойдет вот эта картина по лечению коронавируса, ну и борьба с этим заболеванием? Ну, на самом деле очень сложно сказать, что произойдет. Ну, скорее всего, наиболее вероятный сценарий. Да, я думаю, наиболее вероятный и наиболее
приемлемый для нас, тот сценарий, в который хотелось бы верить. Я думаю, как только количество иммунизированных пациентов дойдет до критической массы, мы, во-первых, получим прерывание цепочки передачи коронавируса от человека к человеку. И второй момент, все надеются, что после того, как большинство населения будет иммунизировано, вирус начнет слабеть. То есть он станет обычной респираторной инфекцией, будет протекать достаточно легко и не будет доставлять таких хлопот, как доставляет сейчас. Масочный режим. Поддерживаете ли вы мнение, что он действительно нужен? Почему вот сейчас практически все СМИ, вот наш телеканал тоже говорит о том, что носите маски, соблюдайте дистанцию. Еще раз проговорите, пожалуйста, вот с медицинской точки зрения. Да, я и сам ношу маски, и очень неприятно видеть, когда человек идет либо без маски, либо в маске, но с открытым носом, потому что это абсолютно бесполезно, и такой человек не только подвергает себя риску, но и подвергает риску окружающих людей, поэтому, безусловно, носить маски надо, и вот моя маска тоже ждет меня, как только я выйду из студии, сразу же одену. Необходимо маски одевать всем, без исключения, и соблюдать дистанцию. Если два человека встретились, оба в масках, и соблюдают дистанцию 1,5 метра, и один из них болен, то вот при соблюдении этих условий, то риск заражения снижается до 0. Ну и вот для вас что станет сигналом, что действительно уже коронавирус, что отменит уже скоро эта пандемия коронавируса, вот что станет сигналом, кроме вакцины? Я думаю, что по законам эпидемиологии мы в любом случае ждем небольшого снижения заболеваемости коронавирусом. Жизнь покажет, конечно, потому что вирус новый, но я думаю, что как только мы будем видеть, что количество тяжелых случаев становится меньше, что люди переносят эту инфекцию легко, это уже станет сигналом к тому, что коронавирус теряет свою силу и, наверное, становится в один ряд с банальными респираторными инфекциями. Спасибо большое, Мансур Амирович. Пожалуйста. Очень интересно рассказали. Сегодня гостем программы «Интервью» в эфире главного телеканала Республики был Мансур Кутлубаев, главный внештатный специалист-невролог Министерства здравоохранения Башкортостана, исполняющий обязанности заведующего кафедрой неврологии БГМУ. И мы говорили про коронавирус. Обязательно соблюдайте все меры безопасности. Это поможет сохранить здоровье. Не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами.